Человек проводит во сне до 30% своей жизни. Сон согласовывает функции внутренних органов. Именно во сне наш организм самостоятельно ищет болезни и вылечивает их. Давно говорят, утро вечера мудренее. Сон восстанавливает энергию нервной системы, является профилактикой многих болезней и укрепляет иммунитет. Сегодня каждый четвертый житель планеты жалуется врачу на нарушение сна. Прием снотворных вырос в несколько раз. Плохой сон – причина каждого 5-го ДТП. Между тем, одной из главных причин плохого сна является храп. Храпит каждый 3-й взрослый. И именно поэтому ученые исследуют последствия храпа и ищут способы его устранения. Представьте, храпящий человек, сам того не замечая, как бы просыпается во сне до 500 раз. На протяжении ночи сердечно-сосудистая система испытывает непрерывные стрессы. Храпящий теряет до 40% кислорода. Знаете ли вы, что громкость храпа достигает 80 дБ? На близких храпящего действует шум, равный реву мотоцикла, лишь немногим уступая грохоту грузового вагона. Известно, что громкий звук оказывает психологическое воздействие и даже используется на допросах, являясь довольно изощренной пыткой. Храп – тяжелейшее испытание для близких. У женщин, чьи супруги храпят, развивается снижение слуха, повышенное давление и депрессия. Храп ежедневно отнимает у семьи 2-3 часа сна, а в неделю – это целая ночь. У храпящих в 5 раз чаще возникают болезни сердца и инсульты. Храп повышает холестерин и приводит к сахарному диабету. Ученые считают, что храп отнимает у человека до 10 лет жизни. Люди продолжают уставать и терять годы жизни вследствие храпа. Между тем, развитие технологий, а также современные исследования уже предоставляют различные способы его устранения. Многие из ваших близких продолжают храпеть. Помогите им узнать больше, поделившись с ними этим роликом.